Учитесь ценить красоту внутри своего мужчины. Пускай он угрюм, сутул, пускай на лице морщины, пускай он уходит рано, пускай он приходит поздно, зато он починит краны, зато он подарит розы. Учитесь ценить красоту вы там, где ее не свилось. Цените его вы за ту смелость и ту деловитость, которую он вас всецело пленил у деревни горной. Цените вы в нем офицера, а не звезду и форму. Ведь с ним же вы как за стенкой, надежной и нерушимой. Учитесь ценить оттенки его, не его машины.